Друзья мои, всем здорово! Сегодня природа нам дала теплую погоду, поэтому сегодня день предстоит, обещает быть насыщенным, так как сейчас я иду в магазин за штативчиком новеньким, так как старый сломался. И сегодня постараемся, наверное, сделать несколько роликов. Вот. И если получится, это будет просто вот четко, классно. Потому что в морозы снимать это та еще пытка. Ладно, увидимся тогда, когда все получится. И приступим к видосу. Вернулся я из магазина, к сожалению, без штатива. Зато я взял пару защитных очков, насадку на дрель, которая пригодится нам чуть позже. И в этом видео нам понадобится набор инструментов, таких как ключ на 13, отвертка крестовая длинная, ключ на 22, тонкогубцы, а также фонарик. Теперь кратко, что будет в этом видео. Не помню, говорил или нет, но у этой Явы есть такая проблема, которая меня немножечко так волнует. Слушаем. Так вот, что хочется сказать. Звук исходит четко из этого барабана. Так как мы здесь колодки меняли на чисто новые совершенно литые, давайте фонарик возьму. На совершенно новые литые, то их пришлось подгонять. Но, так как у меня опыта на тот момент не было, задние я подгонял по советам отца, а передние нет, так как собиралось это еще без него. И вот, если послушать, вот прям вот так вот ухо подносим к барабану и, внимание. Причем, этот звук где-то вот здесь сверху. Наша задача будет сегодня расшплинтовать колесо, снять его, разобрать. Ну, даже не разобрать, просто посмотреть, что там где трет. Так как Ява проехала немного, то рисочку будет видно. Но у меня есть подозрение, что это пружинка, которую колодки зажимают между собой. Вот. Сейчас немножечко я подготавливаюсь, вынимаю шплинт. И продолжаем видосик. Мы открутили вал. Он у нас потихонечку выходит, то есть даже чопик не понадобился. Но стоит помнить то, что он нам все равно пригодится при установке уже. Это как бы по-хорошему. Как я вытягиваю вал, с той стороны опять отверточка, хватаю и просто его потихонечку тяну на себя. Немножечко его туда-сюда покручиваю. Все. Все. Так, теперь. Что я вижу? Что меня смущает? Так это то, что... Сейчас я вам покажу. Друзья, мои подозрения были верными. Сейчас я вам покажу, в чем причина. Вот оно выгружено. То есть это видно достаточно очень хорошо. Теперь я вам, друзья, покажу причину, почему такое случилось. Тихо. Чуть колесом не снес. Так, показываю причину. Обратим внимание на пружину. Видите, она здесь такая подтертая, подвылизная. Причем подвылизная она только одна. Да. То есть вот с этой пружиной все в порядке, а здесь она подлизана. Как мы это будем решать, я пока не знаю. Также вот здесь мы видим стружку. Вот она. Металлическая алюминиевая стружка. Вот она. Так. Сейчас, погодите. Зазор здесь у нас большеватый. Миллиметра 3 с этой стороны. Так, шайба. С этой стороны у нас зазор неравномерный. То есть он здесь идет от 2,5 до почти 4 миллиметров. Так, то есть, скажем сразу, колодки здесь вообще не родные стоят. То есть вот они литые, новые. Давайте
Я сейчас все-таки тросик сниму, раз уж тут такое дело. И расскажу по зазорам, какие они тут должны быть, где. Вот, и будем решать сие проблему. Вот наживили гайчики обратно, чтобы не потерять. Теперь, что у нас здесь есть? У нас здесь есть кулачок основной, за который тянет трос. И кулачок, так сказать, как я его называю, дополнительный. Как это выглядит здесь? Вот он, кулачок у нас дополнительный, вот он основной. То есть, когда мы нажимаем рычаг, трос его тянет. Вот эти кулачки у нас разжимаются. Вот, нажимаем на кулачок, и вот они, раздвигаются и нажимают на колодки. Вот эти пружины, на самом деле, если все хорошо, они должны быть под натянуты, а не натянуты. Но такое литье, извините. Теперь давайте по зазорам. Вот прижимаю колодки обратно. Так, и поехали смотреть. Зазор между вот этой частью и стенкой должен быть около 1 мм. Здесь он чуть больше, в основном в этой части. Вот тут вот. Там, где у нас как раз таки пружины и касается. Все, что нам нужно будет, это их осадить туда. С помощью напильника. Какие зазоры должны быть вот в этих местах. Вот здесь, когда колодочку на свет ставим, да, на место стыка. И там не должно быть никаких просветов, засветов. То есть колодка должна четко, плотно прилегать к кулачку. Также вот здесь она должна сидеть хорошо и плотненько, желательно равномерно. Здесь у меня вот эти места смазаны густой смазкой. Так, здесь, между прочим, зазоры тут я смотрел, они у меня как раз таки были хорошенькие. Так, думаю, я их разберу, сниму в любом случае и поменяю смазку, заодно почищу, так как тут немножечко притерлась. Значит, если у вас есть зазор, что нужно делать? Можно разрисовать маркером колодочку, вот эту вот на месте стыка, со всех этих мест. Поставить их обратно и понажимать на рычажок вот этот. Далее их снять и посмотреть, где маркер остался, а где нет. И таким образом, напильничком, нужно добиваться того момента, чтобы в этих местах по всей ширине снималось как бы фломастер одинаково. Вот только тогда, когда у вас соблюдены условия, то, что здесь нету щели на свет, в этих местах все плотно сидит, можно гарантировать то, что колодки у вас правильно отрегулированы. И вот здесь вот нужно не забывать, везде зазорчик около 1 мм. Колодки у нас здесь, на месте, с пружинками. Вот видим, прилегание у меня здесь ровное. То есть я вам не соврал. То есть снимается оно здесь хорошо, ровненько. Это видно по смазке. Здесь у меня тоже все хорошо. Но хочу сказать, то что вот в этих местах оно подтирает, а там в глубине нет. Так что это, во-первых, причина, откуда появилась стружка. Во-вторых, чуть-чуть здесь подсниму тоже в ширине, чтобы прилегало более ровно. С этой колодочкой у нас все. Смотрим вторую. Так, пружинка. Вот она у нас пружина, которая у нас натирала. Получается, здесь у нас прилегание не совсем ровное. Не совсем ровное. Но учитывая то, что я, скажем честно, напильником работать умею мало, то я ее чуть-чуть поправлю и оставлю. По крайней мере, плоским напильником. Так, теперь здесь. Посмотрим. А здесь у нас тоже прилегание более-менее на самом деле. То есть, потому что тут везде как бы подсъедено. Так, хорошо. Значит, нам нужно эти колодочки подпилить по ширине. Ребята,
мне очень все-таки хочется показать, как происходит процесс выравнивания. Вот давайте посмотрим сюда на колодочку. Если присмотреться вот сюда вот, то здесь видно горочку такую. Вот ее нам нужно снять. То есть вот здесь я потихонечку начал снимать. Горочку я уже снял хорошенькую. Жаль, камера не записала. Переключилась в режим клипов. Ну ладно. Вот я почистил деду немного напильник. И вот так вот прислоняем. И потихонечку начинаем снимать металл. Напильник стараемся держать ровно. Скажем сразу, я напильник держу неправильно. И вот так вот потихонечку снимаем металл. Если вы не уверены, смотрите почаще сюда. То есть 5-10 проходов можно посмотреть. Вот. То есть горочка вот почти ушла. Вон она. Эх, камера не туда снимаешь. Вот. То есть ее почти уже нету. Но так как мне нужно снять еще где-то миллиметр, то я буду точить. Иногда случается, что вещи теряют свой смысл. Мечтает быть пилотом очень смелый метод, потому что только смелый сам полезет в самолет, потому что только смелых уважает высота, потому что в самолете все зависит от винта. Ну что ж, ребята, есть что показать. Спустя около получаса работы я вывел, по крайней мере, плоскость. То есть теперь вот так вот колодочку берем, прижимаем, и вот зазорчик, вот который нужен. То есть миллиметр. Еще я здесь сделал вот такие вот каналы. Вот они должны быть. Они нужны для отвода воды изнутри. То есть колесо вот так вращается. Если вода попадает, центробежной силы, она отсюда вот так вот выкидывается. Вот эти вот полосочки я чертил неправильно, потому что потерялся немного. Вот так вот они смотрят. Так, по поводу торможения. Они ничего не теряют в торможении. Давайте я вам вторую колодочку покажу. Так. В торможении они ничего не теряют, то есть какой зацеп есть, такой и есть. То есть ничего никуда не уходит. Здесь такой же зазорчик. Даже чуть-чуть побольше, но это не страшно. Вот. Теперь, вот эти вот зазоры, мне надо теперь посмотреть. Вот я его так прижимаю. И вот так вот туда-сюда, туда-сюда. Пару раз. Так, вот у меня рисочки появились блестящие. Каждую колодочку подгоняем к своему месту. Здесь то же самое. Вот оно. Хоп-хоп-хоп. Вот это, кстати, намного лучше сидит, плотнее. Так, теперь. Вот мы видим вот здесь вот. Сейчас. Вот здесь вот появились блестяшки такие. Затертости такие, вот они блестят. Вот их чуть-чуть подточить нужно. То есть сейчас на самом деле прилегание очень даже хорошее. То есть я прям буквально немножечко еще снимаю. Капелюшечку. И в теории все. Теперь финальный тест. Ну да. В принципе, оно уже и сидит лучше. Намного. Так. Здесь пойдет. Теперь тут. Ну, вот это вот прям видно. Видно прямо, что прям замечательно село. То есть, если вот так вот ее подприжать, вот как она пружина натянется. Вот она видно. Без зазора сидит. То есть, теперь это можно все собирать. В принципе, и примерять уже к барабану. Вот мы у колеса. Получается, давайте сейчас приложим и послушаем ее. Повращаем. Вот колодочка села намного легче, как видите. Потому что я вот эти места подточил. Слушаем.
касания нет. То есть он не брякает. Вот эта вот крышка сейчас касается, когда вот это вот оно подбрякивает. Так. У нас получилось. Теперь, для чего я покупал щеточку? А для того, чтобы почистить колесико немножко. Ступицу, куда долезу. И вот эту вот крышечку. То есть, вот таким способом, счищая потихонечку, я ее буду очищать. Ну, вот он результат. А теперь можно устанавливать колесо. Давайте я вам расскажу кратко регулировку, как она проходит. Вот этих тормозных колодок. Вот представим, что вы собрали колесо. И колодки у вас, так сказать, нигде как бы не трут. Как это все отрегулировать? При этом у вас толщина колодок еще нормальная, то есть ходить может. Во-первых, вы проверяете то, чтобы кулачки, которые у вас там внутри, были в расслабленном состоянии, то есть никуда не повернуты. При этом выполненном условии уже здесь регулировок, ну точнее проблем с регулировкой у вас уже не будет. Теперь, вот вы сидите, регулируете. В первую очередь настраивается вот этот кулачочек. Он поджимается до тех пор, пока не послышится легкое шуршание колодок. Либо нижний, либо двух сразу, если потянет. Как только зашуршала нижняя колодка, все. Хорошо, больше ее трогать не надо. Чем она регулируется? Она регулируется вот этим винтом. Вот он. Далее приступаем к регулировке верхней колодки. Здесь все то же самое. Только винт закручиваем вот эти винтики. Крутим до тех пор, пока у вас здесь тоже не зашуршит колодка. Вот как только они обе шуршать начали. Вот, кстати, вот это вот состояние тоже неплохое. То есть это как бы регулировка тоже верная получается. Вот, как только они зашуршали, на этом винтике еще 1,5 оборота, и все, регулировка кончается. На этом видео как бы я сказал все, что хотел. Сейчас я просто дальше дособеру колесо. Так как у нас здесь ничего больше не стучит, с той стороны не забываем завинтить вот этот винтик. Я вас всех благодарю за просмотр. Всем огромное спасибо. Всем пока.